и буду петь, как правильно дяденька поет. Ваня, опять в воду. Окружающий мир пока. Далеко по реке уходила ладья, за тобою ветер мою песню нес. Я ждала, ждала, проглядела очи я, но покрылся широкий пес. Ее трудно петь, я вот вообще мимо нот все время. Вот просто там аккорды простые. Видишь? Тебе трудно петь. Я про перебор. А-а-а. Хотя проигрыш нормально играет. Тут, в принципе, ну, ну я запишу, посмотрю, аккорд, ну, поняла. Помнить три пальца. То есть ты не по этим играешь? Нет, конечно. Ладно. То есть там они как вот подобранные. Но пришла зима, холодны небеса. Я, тут проигрыша нет, точнее. Я играю-то по этим. Ну, единственное, понятно. Смотри, вот тут этот D, он задержанный. Сейчас да. Увидишь. Зато, когда, ну, на... понятно. Под подпровом юг пролет. Вот задержан. Нет, то есть не ровно, а там на полтакта, ну, то есть как бы раз, два, три, понятно. На четыре D идет. Все остальное плюс-минус вроде нормально написано. А вот ну, на плече моем пробелела коса, и любовь моя не растопит снег. В общем, один раз задержка, второй раз нет. Все. Mm-hmm. Вот как бы. Ну, играй, вот я потом запишу и буду пытаться. Только белый снег стал весь белый свет, не разлиться льду даже живой водой. Говорил мне друг, говорил сосед, как забыл тебя ясный сокол твой. Классно. Не буду спеть правильно. Догорает лучина сгорит дотла, лишь метель придет в моем метено, и сама уже словно с ней бела. Но я буду ждать тебя все равно, и сама уже словно смерть лела. Но я буду ждать тебя все равно. Она мне трудно, вот в середине где-то, в середине я ложаю. Она классная. Где на две октавы классно петь?